какой красивый. Всем привет! Вы на канале Сестренки Шоу. Я Миколася, а это моя сестра Злата. Да. И мы... Ой, я сейчас пойду купаться. Ой, залезу купаться. Наша тетя Яна спрячет игрушки, а мы будем искать. Да. А покажите мне игрушки, которые я буду прятать. Вот такую. Сейчас я ее в бассейн упала. Вот такую. И вот такую. Все, я очень много. И вот такую. И вот такую. И вот такую. И вот такую. Вы в отражении стекле все видите? Да. Но не очень ярко. А что хотите, то ищите. Я вот эти игрушки. А я вот все игрушки. Все уже спрятано, и мы будем искать. Что вы думаете, что там есть? Там, я так думаю, что у меня шоколад. А у меня там паприка. Уай, шоколада попалась. Не знаю. Давайте, кто больше найдет. Я уже нашла. Сейчас я буду искать. О, дракон! Вау! А где у меня? А вот почему? Держи, это тоже игрушка. Даже говорю, что игрушки. А ты зачем конфеты вместо игрушек ищешь? Вот. Злата собирает игрушки, я ей даю. А если я найду конфету, то это моя. А Злата... Ой, помоги мне! Начали кружить. Ой, папа, я... Вот она! Почувствовала. Оп, я знаю все, кто там. Тяжело. Да на! Я даже не видел, не знала. Что это такое синенькое, розовенькое? Посмотри. У меня такие сайки. Что это такое? Акула! Теперь высовывается, акулы нет. А у меня там осталось вот это. А у меня вот это. Игрушки еще. Мы сейчас ищем, остались ли там игрушки. И шоколад. Вот! Черный по цепи кругом ходит. Что там на все? А где у меня там еще одна игрушка? Где у меня? Где там? Где там? Я вот игрушка, вот игрушка, ничего себе, Мирось, расскажи, это ты все нашла? Конечно. Мирось мне передавает игрушки, а я ей конфеты. Получилось дружно. Это вот Злата ищет игрушки, а я конфеты. Мы уже все нашли, будем купать игрушечек. Я хочу купать такую дичку. А можно я сама? Ой, надо снять как? Можно? Рукава. Вау, как массаж. Так, да больше не... ничего нет. Нет. И купаться хочу. Я плаваю, я плаваю, я плаваю, я плаваю на цвет. Все мои сладости хотят плавать. Ура! Мы сейчас уплывем на дно. Я тоже. Я. Всем пока. Вы не забывайте оставлять лайки на наш канал Сестренки Шоу. Потому что у нас тут большая. Мы дальше идем.